Всем привет! Это Ната Кутровский, и в этом третьем выпуске мы с вами разберем песню Amel Bent, которая называется «Où je vais». «Où je vais» дословно так, «Куда я иду», «Куда я иду», «Où je vais». И, как обычно, мы с вами сначала разберем, как читаются слова песни, так как все произносится, потренируем с вами навыки чтения, потом разберем лексику из песни и уже попрактикуемся, чтобы вы смогли ее сами спеть. Как обычно, саму песню я не прилагаю в видео, но в описании к этому видео вы найдете ссылку на песню, которую вы также легко найдете на YouTube. Также напоминаю вам, что все конспекты моих уроков вы тоже можете найти по ссылке, которая находится в описании к этому видео. То есть вам не обязательно все в спешке за мной записывать, можно просто все распечатать. И давайте начнем. Chanter, chanter, CH это у нас Ш, chanter, chanter, pour, OU дает звук У, pour, se, dessiner, dessiner, en, носовой en, monde, monde, c'est, pas, si loin, OI дает звук ОА. C'est pas si loin, le temps, это носовой en, le temps où je m'en, это звук je m'en allais, je m'en allais. АИ это звук С не читаем. Errer, errer, pour sentir, sentir des mélodies, mélodies qui, КЮ это нам дает звук К, qui, m'inonder, inonder, d'espoir, d'espoir, ОИ это УА, d'espoir. Je chantais pour oublier. ОУ опять звук У. Oublier. Tapis dans l'ombre. Tu me regardes dans les yeux. Yeux. Это тоже звук у нас Me prend en носовой. Me prend, да тоже не читается, par la main. АИН дает звук un. Не en носовой, а un. Et me sourit. ОУ это У. Sourit. Enfin. En носовой. А здесь уже звук un. Enfin. Enfin. Dans geste. Dans geste, tu m'apaises. АИ это и С между двумя гласными дает нам звук З. Tu m'apaises et me réchauffe. Réchauffe. Un peu. En. И это тоже звук у нас un peu.
Je suis bien, bien, mais est-ce, да, здесь у нас «с» не читается, остается «с». Est-ce vraiment, vraiment ce que je veux? Одинаковые звуки. Ce que je veux. Далее припев mais qu'est-ce que j'ai fait où je vais. А «и» дает всегда звук «э». Ce poème est en, здесь будет связка, étant adieu, звук «э», опять adieu, à ce que j'étais, à ce que j'étais. А «и» это «э», и «с» не читаем. Pourquoi moi, je ne, это звук «э», je ne sais pas. Quel est ce monde où tu m'amènes? Это звук «ам». M'amène. Et je revois, это «wa», le cours de ma vie. Je crains, опять «айн» дает звук «ан». Je crains que, звук «э», que rien, «эн» это носовой звук «ан», que rien ne soit plus pareil. И «л» дает звук «й». Pareil. Mais je ne regrette rien. Non, je ne regrette rien. Повторяется. Далее, второй куплет. Pleurer, звук «э», pleurer, mes amis, связка, mes amis, mes illusions. Purifier, derrière les murs d'une, когда у нас после «ü» идет просто буква «н», то это носовой звук «ан». А когда после этой буквы «н» идет дальше гласная, то это просто звук «ü». Такое вот есть правило. D'une prison dorée, mais garder l'envie, носовое «ан», l'envie, vivre ma passion, qui sépare un écran de télévision. Между двумя гласными дает звук «з». Télévision.
sorti de l'ombre. Je te regarde dans les yeux. Опять звук les yeux. Et je te sens si fragile dans ton château. E-A-U, это звук О. Château d'argile. Dans geste, tu me nargues. На Г кончается. Nargue. Et disparaît un peu. И звук un peu. Ainsi, опять звук да, что-то между носовым и ainsi, soit-il, здесь будет вообще Т обычно не читается, но здесь будет связка. Soit-il, не забывайте, L мягкое. Soit-il, car c'est vraiment ce, опять-таки, все одинаковые звуки. Ce que je veux. И далее припев, он повторяется, поэтому не будем с вами его разбирать. Далее, здесь у нас только первая строчка, другая, основная часть уже тоже повторяется, мы ее уже видели. Qu'est-ce qu'il m'arrive? Qu'est-ce qu'il m'arrive? Qu'est-ce qu'il m'arrive? Je dérive. И далее мы с вами уже этот видели текст. Опять припев повторяется. И опять предыдущий, да, вот эта часть тоже повторяется. И, в общем-то, все. На этом все. Давайте разберем лексику какую-то полезную, выучим отсюда, да. И так, конечно же, намного лучше, удобнее, практичнее петь песню, когда мы понимаем смысл, да, о чем мы поем. Chanter – это глагол петь. Петь. Pour – это предлог чтобы. Dessiner – это глагол рисовать. А se dessiner – это рисовать для себя. Чтобы себе нарисовать, un monde – это мир. Чтобы себе нарисовать мир. C'est pas si loin le temps. Дословно, это не есть si loin – это далекий, то есть это не так далеко. Время, le temps – время, у – когда. По-русски мы говорим, мы бы поставили здесь слово «когда», то есть, да, не так далеко время, когда я уходила. S'en aller, выражение s'en aller – это уходить. Когда я уходила. По-французски мы говорим не «когда», а употребляя слово «где». Вот, но переводим на русский, конечно, «когда». Когда я уходила, errer. Errer – это глагол бродить, скитаться. Pour sentir, чтобы почувствовать, глагол sentir. Почувствовать что? Des mélodies, мелодии, qui, которые, глагол inonder. Inonder – это наводнять, затоплять. Да, отсюда слово наводнение, которые меня затопляли, да, наводняли. Чем? Предлог de. Espoir – надеждой. Je chantais, опять глагол chanter, я пела, чтобы oublier, забыть. Tapis, это равняется слову caché, спрятанный.
у нас здесь спрятанный. Dans l'ombre. Спрятанный в ombre – это тень. Tu me regardes. Ты на меня смотришь. Dans les yeux. Dans les yeux – в глаза. Далее у нас здесь продолжается местоимение tu, да, ты, что ты еще делаешь? Tu me prends par la main, ты меня берешь, мы говорим по-русски за руку, предлог за, а по-французски par la main, это будет за руку. Ты меня берешь за руку и me souris, мне улыбаешься, глагол sourire, enfin, наконец-то. Dans geste, одним каким-то жестом, tu m'apaises, ты меня. Глагол первой группы apaiser – это успокаивать, умиротворять, от слова paix – мир. Tu m'apaises, да, ты меня успокаиваешь, et me réchauffe un peu. Глагол réchauffer – это греть, подогревать, да, ты меня немного греешь. Un peu – это немножко. Je suis bien. Je suis bien, être bien – это когда, то есть имеется в виду, что мне хорошо. Не я хорошая, да, а мне хорошо, состояние на душе, да, мне хорошо. Но est-ce vraiment ce que je veux? Есть ли это, здесь у нас инверсия, есть ли это vraiment, на самом деле, то, что я хочу? Глагол vouloir. То есть ли это на самом деле то, что я хочу? И припев но, mais, qu'est-ce que j'ai fait? Que – это у нас вопросительное слово что. Est-ce que, да, у нас вопросительная конструкция, которая никак не переводится. Что я сделала? Глагол faire здесь стоит в passé composé. Но что я сделала? Куда я иду? Où je vais? Куда я иду? Ce poème est un adieu. Это поэма, этот стих. Это adieu, это прощание. Прощание с чем? А ce que j'étais. Да, с тем, кем я была. Pourquoi moi? Почему я? Je ne sais pas. Глагол savoir. Да, я не знаю. Quel est ce monde? Какой есть этот мир? Où? Куда? Tu m'amènes. Amener – это вести куда-то, да? Куда ты меня ведешь? Какой есть этот мир? Куда ты меня ведешь? Et je revois. Revoir у нас здесь глагол voir, но с приставкой re, которая означает заново что-то сделать. То есть я пересматриваю le cours de ma vie. Le cours – это течение чего? Моей жизни. Je crains. Crains – это глагол craindre, бояться. Я боюсь, что rien – это ничего, ne soit plus pareil. Не будет. Отрицание ne plus. Вокруг глагола означает больше не. Не будет больше, pareil – это похожим, то есть не будет больше таким, как раньше, не будет больше таким же. Mais je ne regrette rien, но я не… Regretter – это глагол сожалеть, но я ни о чем не сожалею. Нет, я ни о чем не сожалею. Далее, pleurer – плакать. Pleurer mes amis – плакать по моим друзьям. Mes illusions – моим каким-то иллюзиям. Purifier – purifier – это очищенные, да, очищенные. Derrière – позади, за чем-то, зачем. Mur d'une prison – за стенами, mur. Стенами чего? Prison – это тюрьма. И это слово тоже относится. Doré – это золотая. Ну, то есть как золотая клетка, да, получается. Золотая тюрьма. Mais garder l'envie. Но garder – это сохранять. Envie – желание. Vivre ma passion. Жить мою страсть. Мою страсть – это мое увлечение, хобби и так далее. Qui sépare.
которые séparé это отделять, un écran de télévision, телевизионный экран. Sorti de l'ombre, там у нас было в первом куплете tapis, да, спрятанный, наоборот, в тени, а здесь sorti, вышедший, от глагола sortir, вышедший, откуда, предлог de, из тени. Je te regarde, я на тебя смотрю, я тебе смотрю, dans les yeux, в глаза. Et je te sens, и я тебя чувствую, ощущаю, глагол sentir, si fragile, таким хрупким. Да, si у нас, когда ставится перед прилагательным, оно усиливает его значение. Si таким хрупким, dans ton château d'argile, в твоем argile это глина, в твоем глиняном замке, château замок. D'un geste, одним каким-то жестом, tu me nargues, глагол narguer это дразнить. Narguer, narguer, давайте напишу. Narguer, дразнить. Ты меня дразнишь. Et disparaît un peu. Да, и исчезаешь немножко. Глагол disparaître. Ainsi, таким образом, soit-il, то есть если это все таким образом, car, потому что, точнее, так ли все это, да, так ли все это, потому что это есть vraiment на самом деле то, что я хочу. То есть здесь она уже определилась, да, что она хочет. Далее припев повторяется. Здесь у нас, в общем-то, только первая вот эта фраза новая. Qu'est-ce qu'il m'arrive, да, что со мной происходит. Глагол arriver переводится не только как приезжать, но еще случаться. То есть, что со мной происходит, что со мной случилось. Je dérive. Глагол dériver – это бредить. Бредить. Dériver. Я брежу. Далее все повторяется. Потом припев. И опять повторяется та часть, которая, да, у нас только что была. Вот мы с вами разобрали, да, саму лексику, перевели песню. Используйте обязательно эти слова в речи, то есть не только в песне их оставляйте, но старайтесь, чтобы они выходили в ваш разговор, да, вашу лексику. И давайте напоследок прочитаем просто вместе, уже без каких-то шпаргалок, подсказок, текст песни, и вы уже будете готовы сами ее спеть. Chanter, chanter pour se dessiner un monde. C'est pas si loin le temps où je m'en allais. Errer pour sentir des mélodies qui m'inondaient d'espoir. Je chantais pour oublier. Tapis dans l'ombre, tu me regardes dans les yeux, me prends par la main et me souris enfin. D'un geste, tu m'apaises et me réchauffe un peu. Je suis bien, mais est-ce vraiment ce que je veux? Mais qu'est-ce que j'ai fait? Où je vais? Ce poème est un adieu à ce que j'étais. Pourquoi moi? Je ne sais pas. Quel est ce monde où tu m'emmènes? Et je revois le cours de ma vie. Je crains que rien ne soit plus pareil. Mais je ne regrette rien. Non, je ne regrette rien. Pleurer, pleurer mes amis, mes illusions, purifier derrière les murs d'une prison.
doré, mais garder l'envie, vivre ma passion, qui sépare un écran de télévision. Sorti de l'ombre, je te regarde dans les yeux et je te sens si fragile dans ton château d'argile. D'un geste, tu me nargues et disparais un peu. Ainsi soit-il, car c'est vraiment ce que je veux. Mais qu'est-ce que j'ai fait? Où je vais? Ce poème est un adieu à ce que j'étais. Pourquoi moi, je ne sais pas quel est ce monde où tu m'amènes. Et je revois le cours de ma vie. Je crains que rien ne soit plus pareil, mais je ne regrette rien. Qu'est-ce qu'il m'arrive? Je dérive. Et ce poème est un adieu à ce que j'étais. Pourquoi moi, je ne sais pas, tous les délires où tu m'amènes. Et je revois le cours de ma vie. Je crains que rien ne soit plus pareil. Mais je ne regrette rien, je ne regrette rien. Mais qu'est-ce que j'ai fait? Où je vais? Ce poème est un adieu à ce que j'étais. Pourquoi moi, je ne sais pas quel est ce monde où tu m'amènes. Et je revois le cours de ma vie. Je crains que rien ne soit plus pareil, mais je ne regrette rien. Qu'est-ce qu'il m'arrive? Je dérive. Et ce poème est un adieu à ce que j'étais. Pourquoi moi? Je ne sais pas. Tous ces délires où tu m'amènes. Et je revois le cours de ma vie. Je crains que rien ne soit plus pareil, mais je ne regrette rien. Non, je не regrette rien. Вот такая песня. Так, я вам напутала кое-что. Секунду. В переводе dérivé. Да, ошиблась, перепутала с вот этим. Еще здесь вот эта строчка у нас появляется новая. Tous ces délires, да, délire, вот слово délire это бред, délire от слова délire это бред, от глагола бредить, délirer. Да, вот оно, вот здесь, не там просто написала. А dériver это отклоняться от пути. Допустим, корабль, да, отклоняется от своего пути, его течением сносит. Это глагол dériver. Dériver. Да, вот он. Dériver. Пока читала, увидела, да, что не туда записала, и есть еще одна дополнительная строчка. Вот, в общем-то, все. На этом наше видео заканчивается. Я вам желаю хорошего настроения. Бегите скорее в описании к этому видео. Кликайте на ссылку, слушайте песни, да, наслаждайтесь, пойте обязательно, не бойтесь. Даже если вы только начали учить французский, не бойтесь. Даже если вы споете, произнесете всего 1, 2, 3, 5, 10 слов, да, в течение всей песни, это уже маленькая победа. Вы уже начали петь по-французски. Подписывайтесь обязательно на канал, чтобы не пропустить выпуск новых видео. И до встречи в новых уроках. À bientôt!